Здравствуйте, дорогие мои рукодельницы! Я рада вас вновь видеть на своем канале. Сегодня мы с вами свяжем очень красивый, объемный узорчик крючком. Всего у нас будет в вязании 2 ряда, которые чередуются на протяжении всего нашего вязания. Я буду вязать однотонной пряжей и крючком, который подходит под размер моей пряжи. У меня это 3. Ну что ж, давайте не будем затягивать и приступаем к нашему вязанию. Начинаем наше вязание с цепочки из воздушных петель. Первую петлю я не затягиваю, она будет служить мне первой рабочей. И дальше набираю нужную мне длину цепочки. Самое главное, чтобы количество петелек в ней было кратно 4 плюс 2 воздушные петли. Я для образца провязала небольшую цепочку и теперь нахожу 5-ю петельку от крючка. 1, 2, 3, 4, 5. И в нее вяжу столбик с накидом. И теперь до конца ряда буду провязывать столбики с накидом. В каждую петлю по одному столбику. Итак, провязали мы с вами ряд столбиками с накидом. Дальше набираем 3 воздушные петли. Они нам служат первым столбиком с накидом над вот этим столбиком. Теперь в следующую петельку, в следующий столбик также вяжем столбик с накидом. Дальше делаем 2 накида на крючок и отсчитываем с вами 1, 2, 3 и вот он 4 столбик. Вот таким образом заводим крючок за него, захватываем петлю и провязываем столбик с 2 накидами. Лицевой рельефный столбик с 2 накидами, если вот правильнее сказать. Делаем 2 накида на крючок и теперь следующий столбик точно так же провязываем. Два накида на крючок. И теперь возвращаемся к третьему. Вот третий столбик, который мы пропустили. Мы вязали за 4 и за 5. 1, 2 мы провязывали столбиками с накидом обычными. Вот он наш третий столбик. За него заводим крючок и провязываем столбик с 2 накидами. Смотрим, вот за этот столбик мы с вами вязали, находим следующий свободный и в него провязываем столбик с накидом. Теперь смотрите, делаем опять 2 накида на крючок, пропускаем, вот сюда вот мы с вами провязали столбик, да, с накидом, пропускаем следующий столбик и через один провязываем столбик с 2 накидами. Опять 2 накида на крючок и вот наш следующий столбик. Сразу за вот этим, который мы сейчас провязали, мы точно так же провязываем рельефным столбиком с 2 накидами. Теперь делаем 2 накида на крючок и возвращаемся вот на вот этот столбик, который мы пропускали. То есть вот здесь у нас провязан столбик с 1 накидом, потом мы 1 пропустили и вязали 2 рельефных столбика. Вот этот вот столбик, который мы пропустили, мы его также провязываем рельефным столбиком с 2 накидами. И опять делаем накид на крючок и в следующий столбик, вот этот последний у нас провязан, вот он рельефный, а в следующий свободный мы вяжем столбик с накидом. И теперь до конца ряда мы будем с вами повторять точно так же, как мы с вами провязали вот эту часть. То есть сейчас мы с вами делаем 2 накида на крючок, один столбик пропускаем, а следующий провязываем рельефным столбиком с накидом, с 2 накидами точнее. 2 накида на крючок и следующий столбик провязываем также. Теперь 2 накида на крючок и тот столбик, который мы пропускали, мы провязываем также рельефным столбиком с 2 накидами.
И теперь следующий свободный столбик, вот он, сюда мы с вами вязали рельефный, вот сюда, а в следующий свободный вяжем столбик с одним накидом. И по такому принципу провязываем до конца ряда. Вот что у нас получается. В конце ряда у нас с вами должно остаться 2 свободных столбика. Вот последний, который мы с вами провязали, рельефный. И осталось у нас 2 свободных столбика с накидом. Мы провязываем их также столбиками с накидом. Первый и в последнюю петельку второй. Следующий ряд вяжем одну воздушную, разворачиваем вязание и находим наш первый столбик. Под 2 петельки провязываем столбик без накида. И до конца ряда мы провязываем столбиками без накида. В каждую петельку по одному столбику. Все, провязали ряд столбиками без накида. Теперь у нас с вами начинается повтор ряда вот с этими нашими рельефными столбиками. Начинаем вязание с 3 воздушных, которые нам заменяют первый столбик с накидом. Разворачиваем вязание, вот этот столбик над вот этим, над первым. В следующую петельку делаем также столбик с накидом. Теперь смотрим, у нас есть вот эти вот 3 петли, да, которые вот 3 столбика рельефных. Делаем 2 накида на крючок. Первый столбик мы сейчас пропускаем, а вот за второй провязываем рельефный столбик с 2 накидами. Теперь делаем 2 накида на крючок и под следующий столбик делаем столбик с 2 накидами. Два накида на крючок, и теперь мы возвращаемся к нашему вот этому вот первому столбику, который мы с вами пропустили. Вот он здесь прячется. И также под него провязываем столбик с 2 накидами. Мы его специально пропустили, чтобы потом можно было сделать вот это перекрещивание. Теперь над вот этим столбиком, вот там, где мы вязали один столбик с накидом, вот над ним же мы поднимаемся вверх и над ним же вяжем также один столбик с накидом. И дальше повторяем наш узор. Давайте еще раз вместе с вами провяжем точно так же, как вязали здесь. Делаем 2 накида на крючок. Смотрим, вот наша троица. Первый столбик пропускаем, под второй, точнее за второй провязываем рельефный столбик с 2 накидами. 2 накида на крючок и следующий столбик также провязываем рельефным столбиком с 2 накидами. 2 накида на крючок, и теперь возвращаемся к первому нашему столбику. Вот он прячется вот здесь. Также провязываем его столбиком с 2 накидами. Находим наш вот этот столбик и поднимаемся наверх, над ним вяжем столбик с 1 накидом. И так провязываем до конца ряда. В конце ряда у нас с вами осталось 2 вот этих столбика не провязанных, и их мы провязываем столбиками с накидом. Первый столбик и второй. И следующий ряд мы будем провязывать столбиками без накида, точно так же, как вязали ряд сразу после вот этих рельефных столбиков. То есть вяжем одну воздушную, поворачиваем вязание, и теперь в первую петлю вяжем столбик без накида, во вторую и так далее. Провязываем столбиками без накида до конца этого ряда. Провязали ряд столбиками без накида, а дальше опять начинаем повтор ряда с вот такими вот рельефными столбиками. То есть всего у нас будет 2 ряда, которые повторяются на протяжении всего нашего вязания. То есть первый ряд это с вот этими вот столбиками с 2 накидами, второй ряд это столбики без накидов. И вот так вот провязывая их друг за другом, можно получить очень красивый узор.
И вот такой вот интересный объемный узорчик у нас с вами получился. Я думаю, он здорово подойдет для кардиганов, для пледов, для кофточек, ну, в общем, для очень многих изделий. Надеюсь, что он вам понравился и у вас все получилось. Если это так, тогда поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.